При этом ни недовольства, ни предостережений Москве по поводу удара возмездия в комментарии Трампа нет. Есть люди небольшого роста, но когда они смотрят на вас, такое ощущение, что они смотрят с очень большой высотой. У них тоже могут находиться наши тела. Наверное, их намного намного меньше. Например, в Курской области понесли абсолютно бессмысленные огромные потери. Не було времени отримати парашути. Самольот на мана мінімальні скорості проходив над оврагом. І люди прыгали. Они всі будут будуть это поддерживать. Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітає в ефірі ютуб-каналу Курбанова Лайф. А це свіжий огляд російської антипропаганди. Як і завжди, ми з командою назбирали для вас найкрутіші відео, які найкраще ілюструють. Що таке Велика імперія Росія? Ви ж на старті не забувайте лишати свій лайк і обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф. Ну а якщо залишите ще й свій коментар, ми будемо надзвичайно вам вдячні. Ой, які ж цікаві часи раніше? Російська федерація розповідала про те, що вони можуть знову сходити на Берлін, захопити і Париж. І Варшаву, і дійти аж до Лісабону. А як вони всім погрожували ядерку? Скільки було запалу? Як вони збиралися брати Київ за три дні? А тепер що? А тепер Путін по телефону Трампу жаліється на Україну, жаліється, просто вдумайтесь. Каже: а та-та, терористичний режим, який намагався зірвати такі важливі перемовини щодо миру. Ну він же. Навіть меморандум написав, навіть меморандум відправив. Він попросив всього-навсього, чотири в області подумаєш. А вони Вони напали на мирні літачки стратегічної авіації, які постійно бомблять українські терористичні міста. Не плутати, коли вони б'ють по нам, то це боротьба із нацистами. Коли ми б'ємо по ним, то це, звісно ж, терор і атата. Зрештою, звісно, конечно, как вы знаете, ничем эта разговора Трампа с Путиным не закончилась, кроме того, что Трамп анонсував удары по Украине. Чуєте так для того, чтобы это анонсувати или вангувати, даже с Путиным говорить не треба. Правила не вести переговоры с террористами существуют и вы знаете, как поступают с террористами. Это заявление помощника президента Ушакова по итогам разговора Путина и Трампа. Тем не менее, необходимые контакты для урегулирования конфликта с Украиной все же не исключены. Лидеры России и США общались час и 10 минут. Беседу сочли полезно и продуктивно. Путин сообщил, что Украина пыталась сорвать переговоры, но Москва на провокации не поддалась. Меморандумы с условиями мира не обсуждались. Трамп заявил, что был не в курсе террористических планов Киева, а Путин, об этом же написал сам президент США в соцсетях, решительно дал понять, что Россия ответит на атаки. При этом ни недовольства, ни предостережений Москве по поводу удара возмездия в комментарии Трампа нет. У Зеленского биполярное расстройство. Он обвиняет президент США в том, что тот не пытается остановить Путина. Мол, президент России больше не будет считать Трампа сильным. Нью-Йорк Таймс со ссылкой на советников американского лидера утверждает, что Трамп испытывает к Зеленскому особенную враждебность и считает его плохим парнем, который подталкивает мир. К пропасті ядерної війни Путіним президент США пишет тот же Нью-Йорк Таймс тоже недоволен из за того, что урегулировать конфликт не получается, но относятся к нему куда более почтительно. І як же цікаво, буквально в повітрі перевзувається російська пропаганда. Раніше ми, а особливо Зеленський, були маріонетками Вашингтону. Але ж тепер є тертя, симпатія, спілкування між Путіним і Трампом. Тож Зеленський Київ лишилися маріонетками. Але, зрештою, не Вашингтона. Пропагандисти обговорюють ну звідки може взятися любов Трампа до Зеленського? Адже Трамп, як ніхто знає, що має справу з маріонеткою. Тільки раніше він був маріонеткою Джо Байдена, а тепер, звісно, глобалістів із Європейського союзу. І справа, як вони кажуть, навіть не в зрості. Там історія в тому, що вони безкінечно намагаються знайти якісь недоліки в президентові Зеленському: наркоман, терорист. Канібал тепер ще й карлик. Вони навіть по імені хотіли б проїхатись і сказати, що вона якесь кончена. Але тут можна нарватися і на статтю, тож ім'я воліють не чіпати. По поводу любви чи не любви Трампа Зеленського, відкуди вона може возникнути? Ну, слушайте, Трамп, як ніхто другой, знає, з ким він має діло. Він має діло з маріонеткою. Він це розуміє краще, ніж ми с вами. Какое может быть уважение к Маринетке? Если бы у Зеленского была бы какая-то своя позиция, может быть, Трамп и имел бы какую-то симпатию к этому человеку. Но когда он понимает, что этот человек полностью манипулируем его врагами, ну, по крайней мере, теми глобалистами, которых лежбище там в Европейском Союзе, ну, с какого. От, откуда может взяться это самое, это самое уважение? Тем более, что ну, он на плюс... выборах топил против Трампа. Да, ну, да. ну, и плюс, тут даже дело не в том, там кто-то. Ну, он просто понимает: ну кто ты, ну ты кто. Там дело даже не в росте. Понимаете? Просто он понимает, что это ну, политический карлик, который, в принципе, управляется как раз вот этими самыми стармерами Макрона. Про рост написала политику, потому что в принципе больше анализируя встречу Трампа и Мерца, писать нечем. Знаете, есть люди небольшого роста, но когда они смотрят на вас, такое ощущение, что они смотрят с очень большой высоты. Так и есть. Тут дело не в этом, а дело в отношении... того, наскільки ти політик. Ну і голова російської делегації у Стамбулі, історик Мединський доповідає воєнному злочинцю Путіну про перебіг перемовин у Стамбулі. Звісно, розповідає про те, що не вдалося. Ну не вдалося зі Стамбулу привести півцарство. Говорили про меморандум, про позиції, про пункти, про що домовились, і не тільки, але знаєте, що цікаво. Сам Мединський він же автор скандального підручника з історії для російських школярів. Ну, це той підручник, коли Кадиров змусив його переписувати його, тому що там щось не надто красиве було написано про тимчасово окуповану ічкірійську республіку і чеченську війну. Тож, от якщо собі уявити, що Мединський доживе до розвалу Російської імперії сучасної, що ж він напише і яка буде викладка, чи знову він там скаже. что СВО просто был вымушенный крок, на який известно Росію спровокували сейчас? Согласовываются окончательные цифры по паритету. Мы предполагаем, что это будет, наверное, 1200 человек с каждой стороны, и это снова будет самый большой обмен военнопленными. Начать готово 7, 8, 9 июня. Мы со своей стороны полностью к этому готовы. Второе. Создать линию связи для оперативного решения вопросов о срочной передаче друг другу тяжело военнопленных вне рамок общих обменов. Третье. Мы предложили в одностороннем порядке передать Киеву более 6 тысяч тел погибших военнослужащих в ВСУ. Передать их специальными машинами, вагонами, рефрижераторами, где они хранятся, готовы это тоже начать делать в ближайшие дни. Мы понимаем, что у них тоже могут находиться наши тела, наверное, их намного-намного меньше, но мы выразили готовность принять, если таковые будут. Далее. Предложили проработать так называемые гуманитарные паузы на отдельных участках фронта по 2-3 дня для сбора останков военнослужащих, поскольку по соображениям безопасности делать это, не прекращая огонь, Невозможно. Они сначала наше предложение поддержали, взялись его прорабатывать. Но уже буквально через два часа Зеленский публично отрекся от предполагаемой договоренности. Ну, тем не менее, мы готовы к ней вернуться. По поводу уровня наших переговорщиков гуманитарной паузы. То в соответствии с общепризнанной международной практикой уровень этот определяется страной, которую те или иные, лица представляют. Этот уровень со стороны могут оценивать только те люди, те эксперты, кто сам обладает безусловным авторитетом и высоким уровнем компетенции. Каким авторитетом могут обладать главари насквозь прогнившего и полностью коррумпированного режима? Во всем мире об этом говорят. Какой компетенции могут гордиться те, а воле которых вооруженные силы Украины, например, в Курской области, понесли абсолютно бессмысленные, огромные потери. И сегодня терпят одно поражение за другим на поле боя. Судя по всему, мы имеем дело с людьми, которые не только не обладают какой бы то ни было значимой компетенцией, в чем бы то ни было, но и элементарной политической культурой, если позволяют себе определенные высказывания даже прямые оскорбления в адрес тех, с кем пытаются о чем-то договориться. Что касается очередного отказа от перемирия на 2-3 дня по гуманитарным соображениям, то это происходит не в первый раз. Нас это не удивляет, а только убеждает в том, что сегодняшнему киевскому режиму мир вообще не нужен. Ну і головне завдання нині російської пропаганди це розігнати якусь контр операцію яка буде перебивати операцію СБУ Павутина. Я вже не знаю, чи ця операція покликана реінкарнувати стратегічну авіацію чи щось таке показати. Згадують і спецоперацію Труба. Чи то та, яка була в суді, коли подохли СВОшники, чи щось нове, але уявіть собі, країна, яка володіє неймовірними можливостями, яка пишається своїми спецслужбами, тепер терміново хоче чимось перебити після смак операції від СБУ. Слухайте, в нас був крейсер. В нас були удари по Керченському мосту. Ми потопили частину Чорноморського флоту, знищили стратегічну авіацію. При тому, що всього цього... В нас немає. Ну чем? Чем вы можете нас перевершити? Очень серьезная операция, потому что огромное количество факторов неизвестности. Во-первых, представьте себе, это нужно было скрыть все эти действия, нужно было разведать трубу, нужно было беспилотников определить места выхода безопасные короткие, нужно было свериться с картами, нужно было вырезать трубу, откачать газ, сделать на той стороне заглушку, то есть люди в газовой среде, в изолирующих противогазов, прошли этот путь вперед и на перед точкой выхода фактически заварили трубу изнутри, чтобы газ из внешней стороны, со стороны Украины не поступал. Потом они вернулись, пошла откачка, прокат, прокладка там, значит, кабелей различных для связи. Потом они определили точку выхода, высверлили трубу, начали там выкапывать, вырыли там блиндажи, это же не труба по поверхности. Создали инфраструктуру под землей с вентиляционными отверстиями, стали туда заносить, значит, боекомплекты, создавать там резервы. Все это было подготовлено заранее. Там в кадрах видно, какие узкие щели для выхода на поверхность. Это там людей страдающих клаустрофобией может просто сознание от ужаса потерять. Потом они э, накопили резервы и смогли перебросить порядка 800 человек. Вы просто вдумайтесь, два батальона с вооружением которые прошли по трубе, вылезли, замаскировавшись под противника, смогли рывком преодолеть и захватить ряд объектов, которые противник считал, что это тыловые районы, там не нужно было размещаться, если кто-то там и был, они были уничтожены. Русские всегда во все времена славились очень важным качеством, нестандартного мышления. Всегда наша победоносная операция — это какое-то очень необычное решение. Переход через Альпы, рывок через болото там, и так далее. Это все вот это вот а, наше ноу-хау, когда те или иные действия предпринимались. Я вам расскажу, что в Подмосковье на Великую Отечественную войну, когда противник прорвался и несся к Москве, и они видели аэрофотосъемкой, проводили, что нет оборонительных укреплений, и как раз можно прорваться к Москве. А, был легендарный десант, когда зимой бросали десантников, не было времени получить парашют и самолет на, на минимальной скорости проходил над оврагом и люди прыгали без парашюта во враг на спину в надежде э, выжить какая то часть погибла те кто выжили, смогли остановить наступающие подразделения противника вермахта это к тому что мы всегда способны на то что противник просто не может рассчитать от слова совсем и никак то есть для них это неизвестные цифры которые появляются Ну, і деякі пропагандисти все ж таки в нас, друзі, бачать винятково меркантильних тварин. На пропагандистському ток-шоу роздумують на тему того, що абсолютно в усіх є свій капіталізм. Є свій в Росії, є свій в Америці і, звісно, в Україні. Ну і який капіталізм кращий? Очевидно, каже пропагандист американський. Саме тому, мовляв, ми з американцями і дружимо не через ідеологію, не через демократію, не через цінності та переконання. Не через те, що все російське нам чуже і байдуже, а виявляється винятково і тільки через гроші. Це мірило, яким росіяни мірять себе, а відповідно, і всіх інших. Вони завжди говорили, що ми один народ, а виявилося, що ми настільки з ними далекі, що скоріше азіати нам ближче, аніж Російська Федерація. І це добре, що вони нас так і не зрозуміли, і не розкусили. Це означає, що вони ніколи не зможуть знайти шлях, як тас перемогти. У нас капитализм, на Украине капитализм, в Америке капитализм. Где капитализм лучше? Ну, вроде очевидно, что в Америке. С кем дружить-то? Ну, естественно, с американцами. Чем мы можем предложить? Ничего. Дружбу? Да нахер им эта дружба не нужна. Им деньги нужны, тамошней элите. Возможность беспрепятственно грабить свою страну и вывозить деньги в США. Обрати внимание, что-то никто не сказал, пока что, что деньги украинских олигархов украдены у украинского народа и немедленно будут изъяты у этих воров и возвернуты украинскому народу. Что-то никто не сказал. Как раз наоборот, чем больше миллиардов и триллионов утечет в Соединенные Штаты, тем лучше Соединенным Штатам. Поэтому они всецело будут это поддерживать. Они всецело будут поддерживать эту элитку гнусную и выступать против Российской Федерации, которой быть не должно. И на этом, друзья, в мене все. А ви не забувайте нам лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф І пам'ятайте, що ви завжди можете фінансово підтримати команду Ютуб каналу Лайф. Всі реквізити ми лишаємо в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором Ютуб каналу Курбанова Лайф. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!